Ух. Ну, короче, 5 января, первая лыжная тренировка. Ура! Последний раз я каталась явно в том сезоне, когда у меня диагностировали рак, потому что я помню, что в один из разов я пришла в поликлинику, ту, где онкологи сидят на лыжах. Зашла в кабинет, конечно же, без лыж, но они такие сразу, их там еще двое сидело. А вы что, на лыжах пришли? Я сначала не могла понять, как они догадались, а потом поняла, что ботинки. Ну вот, так что как минимум один сезон я точно не каталась. Рада, очень рада. Но, конечно, пульс офигевший. В зону МПК, естественно, зашла. Большую часть, я так поняла, в аэробной, анаэробной провела. Но рада, что вышла. Наконец вышла. Я поняла, что на улице почти ничего не было видно, поэтому еще одну часть расскажу тут. Собственно, так-то я хотела кататься и в том сезоне, и в этом, но от онкологики, когда делали адвент-календарь, я себе написала одно из заданий выйти покататься на лыжах или коньках, и, как назло, оно выпало в какой-то из дней декабря. Этот календарь был на 2 недели, с 25 декабря по 7 января, то есть с католического Рождества по наше. И я думала, что лыжи мне выпадут где-то вот на этих январских днях, а они выпали в какой-то из декабрьских дней. И я уже была готова пойти, взять с собой коньки и пойти кататься на каток на ГУМ бесплатно, потому что у меня как раз было несколько часов перерыва между утренним посещением врача в Москве и вечерним мастер-классом по венкам новогодним. Но я поняла, что коньки очень тяжелые, и не пошла. Оставила себе эту бумажку, думаю, в январе обязательно схожу. И вот, та-дам! Сегодня я это сделала. А сейчас приду и буду выполнять другое задание. 5-минутную растяжку, которая мне попалась уже сегодня. Это очень сложно. Казалось бы, 5 километров на лыжах должно быть гораздо проще, чем 5 километров бегом. Но нифига, вообще нифига. Я почти километр прошла по пути в поликлинику за справку для послезавтрашней лыжни, на которую я зарегалась. Сейчас вот почти 3 километра, я умираю. Я взяла с собой только воду и, собственно, валенку, которую только что съела, но пока поставила на паузу. Пришла в Макдак пить чай и есть сладкий пирожок, потому что углеводов не хватает. Я прям чувствую безумно. На паузу, потому что мне все-таки хочется понять, за сколько эти 5 я пройду. Сейчас я пью чай, съем пирожок, пойду в лес, прохожу, но что-то у меня есть ощущение, что до закрытия трассы я нифига не успею. Это просто пипец. Так, 3,5, чуть больше километра пройдено. Ой, не знаю, когда уже наступят эти 5, но реально я почти уверена, что я не уложусь в отведенные 1:10. Хотя мне ответили в комментариях, что лимита на прохождение нет, но согласно расписанию в час просто закрытие трассы, а старт на 5 километров в 11:50. Вот и получается, что лимит 1:10. Так, 5 километров есть. Я надеюсь, что есть, потому что фишка в чем? На моих часах, которые Xiaomi Smartwatch S1 Active, почему-то среди зимних видов спорта нету беговых лыж. Зато есть снегоход внезапно. Поэтому там я записывала как беговую тренировку, обычную беговую. А в приложении Suunto с телефона
записывала именно как лыжные гонки. И вот когда мне телефон сказал, что 5 километров есть, я поскорее остановила тренировку, остановилась сама. И хотя последний километр дался немножко легче, чем предпоследний, наверное, чем предыдущие 2, но все равно было тяжко. Часы записали 4:48, что ли, или 4:49, но мне кажется, что они, конечно, менее точно записывали, потому что, во-первых, не тот тип тренировки, плюс еще когда из Макдака я шла до леса, там, по-моему, тоже что-то писалось, плюс там стояла автопауза. Возможно, она в какие-то моменты останавливалась. Ну, короче, 1 час, 11 минут, 41 секунда Сунта мне сказал. То есть, по идее, до закрытия трассы я не успеваю, но я так думаю, что последний отрезок будет какой-нибудь прямой, и судьи на финише меня будут видеть. А так как это городские соревнования, а не какие-то крупные, то я надеюсь, что меня подождут. Я еще на всякий случай перед стартом тоже предупрежу, что, типа, ребят, я могу немножко не успеть, но вы меня подождите, пожалуйста, трассу там не закрывайте. А то будет как в школе, когда я на каких-то соревнованиях офигенно стартанула сначала, но оказалось, что старт был волнами, и я, типа, не со своей волной стартанула, пришлось вернуться. Потом я уже стартанула хуже, и где-то в пути сломала палку. А, естественно, школьные соревнования, никаких там техников не стоит, никто мне новую палку не дал. И меня уже пошли искать, потому что с одной палкой я еле-еле приползла. Но, кстати, я вот Андрею уже, Маше, по-моему, говорила, почему, когда я училась в школе и ездила по всяким соревнованиям, не было традиции всем участникам давать медали. У меня была бы куча медалей за лыжи, за плавание, я вечно за гимназию ездила выступать, и, по-моему, даже еще за 20-ю школу, но не уверена. Ну, короче, вот. Сейчас иду до выхода из леса. Дойду до магазина Рыболов Спорт. Давно хотела купить. Я, короче, когда у меня были прошлые лыжи, купила офигенные такие липучки, чтобы лыжи оборачивать. И между ними, я не помню, вряд ли пробка, наверное, поролон или что-то такое было. Короче, чем можно мазь растирать. А потом у меня в гимназии эти лыжи украли, точнее, скорее всего, физрук их выдал просто кому-то другому. Он мне вместо лыж-то выдал вот эти вот лыжи, на которых я сейчас, Ярвинин, финские. Но, блин, вот этих вот штучек, естественно, там уже не было. Вот. А еще спрошу, есть ли у них... Блин, сейчас баф натяну, а то боюсь горло застудить. Спрошу, есть ли у них смазка в виде спрея. Потому что что-то я немножко задолбалась обычной смазкой смазывать. И да, когда позавчера или... Нет, сегодня 8-е. Позавчера, 5 числа, когда я ехала, я другой смазкой помазала лыжи. И как будто бы там я более удачно угадала. Хотя по температуре я и ту по погоде брала. Но, видимо, сама консистенция мази. Плюс еще сегодня я под колодками не мазала. А в тот раз я все лыжи намазала. Ну, короче, вот, иду за вот этими вот крепежами. Если их нет, то просто за пробкой. И спрошу про мазь в виде спрея. Блин, наивно, конечно, было надеяться, что в 5 часов вечера, в 6 час уже точнее, в праздничный день магазин будет открыт. Магазин, в который в целом в последнее время мало народу ходит, потому что телефон разрядился на улице, поэтому записываю тут. Я говорю, было, конечно, наивно надеяться, что в выходной праздничный день магазин будет работать в 6 часу вечера. Магазин, в котором в целом сейчас мало народу, потому что все покупают на маркетплейсах. Но, слава богу, он хотя бы работает, потому что там убрали вывеску и было темно. И я подумала, может, он вообще закрылся, не дай бог. Но нет, он работает. Правда, в расписании работы на праздниках последний день там был 7-е. А то есть сегодня, завтра, послезавтра непонятно, как они работают. Но завтра попробую до обеда сходить. Даже, наверное, до 12. Ну, не знаю, как получится. Если работают, хорошо. Если нет, у меня есть, конечно, еще одна мысль на фабрике. Есть какой-то спортивный магазин. Но если нет, то придется в Спортмастер. Там, конечно,
оверпрайс, но как минимум пробки там точно будут. Ой, сейчас буду мешать восстановительный напиток. Правда, не помню, есть ли у меня кипяченая вода, но если нет, фильтрованный разведу. И ванну с солью, потому что... Фу, короче, да. Ура! У меня оказалось кипяченой воды ровно пол-литра. Так что все по красоте сделала. Сейчас буду думать, пока будет наливаться ванна, над, скажем так, планом питания. Потому что после того, как я вот попила чайку и съела пирожочек, ну и вафельку эту аленочную, ну, прям заметно лучше стало. Может, это, конечно, еще связано с тем, что я все-таки передохнула немного, но в любом случае надо будет что-то с собой брать. У меня осталось, по-моему, 2 геля. Но я не знаю, как они себя ведут на холоде. Надо будет это тоже прогуглить. И сейчас буду измерять, какие у меня термостаканы, может быть, как что вмещают. То есть, может быть, взять с собой в нагрудный карман куртки просто термостакан с чаем немножко. И прям где-то на половине дистанции его выпить. Не знаю, короче, сейчас буду над этим всем думать. А пока cheers, как говорится. Так, ну, короче, встать во столько я планировала, не удалось. Будильник наивно звонил почти, ну, не 2 часа, но где-то 1:45. Первый был в 11. Встала я где-то в 12:45. В Рыболовспорт я сходила. Пробок у них нету вообще. А липучки какие-то уродские совершенно и тонюсенькие. Сейчас потом поехала в другой магазин спортивный. И пока стояла на остановке, пришло, оповещение на почту, что соревнования, там, типа, уважаемые участники, соревнования переносятся на неделю из-за неблагоприятных погодных условий. А неблагоприятные погодные условия, это, типа, чуть-чуть больше снега выпало. Ну, ладно, дальше что? Я подумала, что съезжу в... Тоже там какой-то спортивный магазин между фабрикой и станцией. Но села на маршрутку, которая пришла первая. И она в центр города-то идет, но мимо того магазина нет. Поэтому думаю, ладно, окей, спортмастер сначала. Ну, заодно вспомнила, что тут есть вот бывший Декатлон, который теперь антиспорт. Зашла, там вообще хрень. В лыжном отделе, можно сказать, только лыжи и ботинки. Один наборчик из 2 парафинов и по 1 штуке мази держания. Ни скребков, ни пробок. Ну, как бы, что ожидать от магазина с названием «Антиспорт». Поэтому иду сейчас в спортмастер. Там по-любому будет, но не знаю за сколько. Но учитывая, что соревнования перенесли на неделю, то есть время посравнивать цены, если что, заказать на маркетплейсах. Я там уже себе присмотрела даже один наборчик. Так что, может, это даже и неплохо, что не завтра будет, потому что у меня все-таки плечи болят после вчерашней тренировки и вообще. Но, с другой стороны, учитывая, что я девушка, то через неделю мне будет не так хорошо, как сейчас. Ну, посмотрим. В общем, иду в спортмастер. Он вот где-то там за этим мостом, в другом ТЦ, короче. Рядышком, но нужно немножко в обход. Потому что переход только где-то вон там за маршруткой. И там заодно в ТЦшке пообедаю, потому что там есть мак и всякое такое. Мне в маке очень понравился минский бургер с курицей, который идет в комбо с носочками. Заодно посмотрю, какие у них там сейчас носочки есть. Если не с картошкой, то возьму, потому что с картошкой у меня уже есть. Снег офигенный просто. Вон, намело. Сколько. Это сейчас еще он меньше падает. То я шла, у меня весь капюшон был в снегу. И, я еще когда увидела это сообщение о переносе соревнований, я думаю, я могла бы ни сегодня, ни вчера не вставать по будильнику.
не пилить вчера к дежурному терапевту, не отвлекать ее, которая в праздники занимается типа экстренными больными там с признаками ОРВИ. Не делать эту справку, а сделать ее, во-первых, позже по срокам, а во-вторых, у обычного дежурного терапевта, который будет на приеме уже в обычные дни, не праздничные. Потому что в понедельник у меня прием как раз у врача по спортивной медицине ЛФК. Надеюсь, меня наконец-то направят на ЛФК. Еще, кстати, пока стояла на переходе, вспомнила, что раньше я могла бы светофор перейти гораздо быстрее, потому что как раз в этом месте был раньше офигенный подземный переход. Я не знаю, когда он был построен, но он был типа старый и прям такой конкретный, то есть каменный, там, кирпичный, не знаю. Не вот эта вот пластиковая фигня, которую сейчас делают. У нас в целом в городе очень мало подземных переходов. Мне сейчас на память только на Южном всплывает. Но там очень плохой переход. А тут вот был прям офигенный. Я его очень любила. И ходила, когда в бассейн в Нептун, всегда через него. Не нужно было, естественно, ничего ждать. Но так как тут возвели эстакаду, видимо, это какая-то супер повышенная нагрузка на землю, там все вот эти вот перекрытия. И просто было небезопасно его оставлять. У меня других идей нету, почему его убрали. И теперь тут только наземные переходы. Наземные лучше, чем надземные. Потому что я лучше постою пару минут, и потом перейду, чем вот это вот пешком пилить вверх-вниз. Даже когда там ни сумок, ни костылей, ничего нету, все равно. А подземные переходы я люблю, потому что в них ступенек меньше, чем в надземных. Ох, все в снегу. Я уже почти дошла, вон там светофор, и в нем Спортмастер и Макдак. Так, обойдя и объездив несколько магазинов, я таки купила пробочку. Вот такую, то есть вот она в длину примерно указательного пальца. Небольшую, но зато недорогую, 205 рублей. Потому что в Спортмастере была, по-моему, за то ли 299, то ли 399 пробка. А вот в этом последнем спортивном магазине была еще одна клевая, большая и с чем-то типа наждачки, но она стоила 700 с чем-то рублей. А мазь в спрее там или в аэрозоле я так и не взяла, потому что большая часть из них почему-то оказалась держание, а не скольжение. А те, которые скольжение, стоят как крыло от самолета. А по отзывам я читала, что таких экспресс-смазок хватает там типа на 1-2 раза, и смысл тогда тратить столько денег. Поэтому буду пользоваться старыми мазями и новой пробкой.